Что ж, Егор, мне звонил доктор. Что за доктор? Понимаешь, я втайне послал на анализы твою мокроту. Вот, и доктор звонил и сообщил мне результаты анализов. Как ты посмел послать на анализ мою мокроту? Понимаешь, я подумал, что твой кашель это не просто кашель. И доктор это подтвердил. И что говорит доктор? Понимаешь, доктор говорит, что у тебя задунайский кашель. И это означает, что очень скоро закончится этот фильм. Экшен. Понимаешь, мне показалось, что твой кашель это не просто кашель. И я... Что это? Заново. Готов. Как тебе не стыдно? Ты отправил мои анализы с мокроты какому-то врачу? Послал мокроту на анализы. Ты не путай. Послал анализы на анализы. Раз. Готов? Готовы? Экшен. Что? Ты послал мои? Давай, как Гитлер. Мою мокроту. Мою мокроту? Какому-то доктору? Подожди, заново. Зачем нам вот это вот сейчас? Готовы? Да. Экшен. Понимаешь, я втайне отправил твою мокроту на анализы. Я не все сказал. Я думала, сейчас Чё? еще раз. Готов. Понимаешь, я послал...